И я понимал то, что как молодежь, как представитель молодежи, на мне висит какая-то ответственность за это государство. У меня были рядом свои сподвижники, распространяли листовки, записки поддержки среди граждан. Были протесты в городе Туркменабад и в ближайших селах. В одной из этих протестов я лично участвовал в Туркменистане, и для меня это было что-то новое, и появилась какая-то надежда в тот момент, потому что в истории Туркменистана еще такого никогда не было. Ну, по крайней мере, как я себя помню, были какие-то маленькие локальные мелкие протесты в каких-то отдаленных уголках Туркменистана, но таких массовых протестов инакомыслия в истории Туркменистана, наверное, где-то более 20 лет не было. И у нас появилась какая-то надежда. Как обычно, после того, когда у нас возникают какие-то экстренные моменты, экстренные же непредсказуемые явления в Туркменистане, власти пытаются все это скрыть, интернет был заблокирован. Есть хорошие молодые ребята, которые хорошо разбирались в анонимайзерах и VPN-серверах. Все-таки нам удалось пробить этот брешь блокировки интернета. Город был изолирован от всего мира, не просто от всего Туркменистана, да, она была изолирована от всего мира. И мы прекрасно понимали то, что люди в отчаянии и не могут справиться. И я все больше начал задаваться таким вопросом, то есть почему в Туркменистане происходит, то есть почему в Туркменистане существует культ личности, почему все так сильно закоррумпировано, почему некомпетентных людей зачисляют какие-то в университеты, в вузы или же берут на какую-то работу, почему происходят массовые мероприятия, устраиваемые там правительством по восхвалению культа личности президента, увеличение списков запретов. Неужели в Туркменистане нету таких людей, которые хотят что-то изменить, и начала задумываться о построении контактов с единомышленниками? «8 августа 2020 году местное отделение, областное отделение Министерства национальной безопасности сфабриковали против меня административное дело, за счет чего посадили на 15 суток, и ежедневно за мной приезжал автомобиль, полицейские забирали меня в городское отделение полиции. Условия в ВВС были очень ужасными, тем более из-за того, что я был активистом, меня в изоляторе держали в одних, так сказать, нижнем белье. Каждое утро приходилось подниматься, то есть вставать, после подъема сидеть на ногах, держа руки на затылке, смотря на камеру, читать клятву «Из Туркменистана таватаным гурбан олсун сана буджаным». И надо было обязательно кричать: «Эгер де мен Туркменистан ватаныма, Туркменистанның президентіне дөнүклүк этсем, бой менің өмірім күлі болсын». То есть это был неким, понимаете, якобы воспитательной частью патриотизма.
Это тоже является пыткой, потому что мы сами понимаем, что происходило даже с тем же самым Навальным в России. Ему тоже устраивали, там ставили какие-то видеоролики или же звукозаписи Соловьева, да, то есть пропагандистские. Вот что-то такое тоже у меня было. Министерство национальной безопасности пыталось меня завербовать под угрозами, давками, заставило меня подписать некий документ, где говорилось то, что я буду осведомителем этих спецслужб. После того, как они меня выпустили, ко мне прикрепили куратора от Министерства национальной безопасности. Этот куратор, как я знаю, у него звание был капитан. Хороший знакомый помог мне сбежать из Туркменистана. Вот. И самое главное, был такой момент, меня провели через VIP-проход аэропорта. Посадили перед тем, как сесть в самолет, эти люди мне сказали то, что не возвращайся обратно, ибо нас всех могут посадить. Мне потом пришлось уехать в Европу. Они помогли мне получить гуманитарную визу. Я приехал в Польшу. На данный момент мое место жительства тут, но я спокойно могу посещать разные страны в Европе, занимаюсь общественной деятельностью. В начале, в 2023 году, я стал членом Ассоциации прав человека Центральной Азии и налаживаю контакты с активистами гражданского общества, с правозащитниками, журналистами. Как-то помогать нашим активистам, чтобы они смогли переехать в более безопасные страны. Естественно, это очень трудно, но это реализуемо. Я хочу научиться и как-то помочь нашим активистам. Самое главное, чтобы они смогли выехать из этой опасной зоны.